Вся жизнь театр, и люди в ней актеры. И наша точно уж не станет исключением. День простой с улыбкой станет для нас веселым приключением. Давай. Привет, детвора! Едем домой, садитесь. Как дела? Давай быстрее! Сегодня. Мы диагностику по математике писали, аж шпаргалки на руке случайно стерли. Хочу пиццу! Пиццу хочу! Ну а ты, Сарик, чему сегодня научился в школе? Научился подсказывать, не шевеля губами. Ой, а ты, Сеня, проверил сочинение, которое Соня вчера скачал с интернета? Да, проверил. Кстати, где у Сони книга жалоб по предложению? Что-то давно я не проверял. Ты про дневник, что ли? Да мой-то как раз на месте. А вот дневник крабового Арсения попал в книгу рекордов Гиннесса. Именно туда он его спрятал от родителей. Хочу пиццу! Пиццу хочу! Давай, хочу. Я может тоже, я помню. Просто по школе. Ты так сегодня раздала. Понятно, я ему одному ничего не скажу. Мам, мне нужно с тобой серьезно поговорить. Да, сынок, только коротко и ясно. Ну, мы там завтра пойдем. $100, короче. Хочу пиццу! Пиццу хочу! Да, помню, у нас в школе намечается концерт. Мама, папа, я, фестивальная семья. Надо что-нибудь придумать. Что тут думать? Давайте покажем сценку про нашу жизнь. Хочу ничего показывать. Так лень. Да, я тоже пиццу хочу. Хочу пиццу. Мамочка, хочу быть такой же красивой и умной, как ты. Ой, доченька, это уже серьезная заявка на новый iPhone. Ладно, едем кушать пиццу. Давайте по дороге что-нибудь послушаем. Давайте нашу, уренскую. Страж закона. Инспектор ДПС Диван Вороненко. Ваши Страж закона. Инспектор ДПС Диван Вороненко. Ваши документики, пожалуйста. А в чем, собственно, дело? Да ни в чем, права вижу хорошие, я тоже там брал. Машина у вас, правда, странная, Волга, что ли? Почти. По этому случаю это. Сейчас спою. Музычку, пожалуйста. И будет тепло, пусть даже снегом всех заняло. Ярче любви, ярче играй. Давай, давай, наши огни ярко горят. Пусть что хотят, нам говорят. Ярче любви, ярче играй. Давай, давай. О, Сень, ты что ли? Диван! А мы с тобой Мы 3 года сидели за одной партой. Тихо, без фраера. Ребята, у нас для вас есть Три, два, один.